Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики и гости нашего канала. Сегодня мы находимся в одном из поселков Подмосковья. И вместе с командой PAR-Pro мы здесь будем монтировать камин Magma 8. И вам покажем все подробности. Погнали! Монтаж камина мы будем производить в этом прекрасном доме. Как раз сейчас уже мы произвели разгрузку материалов. Ребята готовы к работе. Поехали дальше! Как ранее я и говорил, монтировать мы будем камин Magma 8. О нем сейчас немного поподробнее. Трехстороннее остекление, внутренняя футировка из чугуна, регулировка подачи воздуха одним рычагом. Он перекрывает подачу воздуха на обдув стекол и, соответственно, на подачу воздуха в камеру сгорания. В нижней части за дверцей располагается ниша, открывающая доступ для подключения внешнего притока воздуха с задней или нижней стороны. Возможность подключения дымохода либо с верхней, либо с задней стороны камина. Камин окрашен термостойкой эмалью с эффектом металлик. Термостойкие стекла Robex, выдерживающие температуру до 760 градусов. Так, ну я так понимаю, на данный момент мы сейчас будем производить разметку стены, как у нас будет устроена огнезащита. Правильно, Артем? Термозащита, так скажем. Да, кстати, представлю, PAR-Pro, Артем Смола. Всем привет, ну, как бы с нами еще Алексей Сергеевич присутствует. Но Алексея мы представим отдельно, когда он будет давать интервью. Да, в данный момент, значит, производится разметка. Немаловажно в этом учесть такой момент, чтобы у вас ось дымохода не прошла через стропилину. То есть желательно, чтобы все-таки все было сделано по плану, по проекту, стройка шла у вас. Соответственно, здесь ребята, которые делали стены, которые занимались кровлей, показали нам точку, где у них стропила. Отталкиваясь от этой точки, мы уже, соответственно, размечаем место установки будущего камина. Все, погнали размечать. Поехали. То есть профиль мы полностью глубину. Утепление тоже у нас уйдет вовнутрь. Делается для того, чтобы будущая конструкция термозащиты с облицовкой была более утоплена вовнутрь, чтобы не было выпирания относительно стены порядка 7-8 сантиметров. Ну, в данный момент Алексей удаляет контур-обрешетку, делает это максимально аккуратно, чтобы не повредить пароизоляцию. Если все-таки где-то пароизоляция нарушается, ее обязательно заклеить. Хотя, конечно, лучше этого избежать. Так, значит, сейчас происходит непосредственно утепление базальтом фольгированным. Швы проклеиваются обязательно скотчем, то есть делается такая своеобразная броня. Значит, у нас сейчас происходит устройство термозащиты печной, в данной ситуации каминной зоны. Это бим, базальт иглопробивной или бим фольгированный. С одной стороны идет базальт, с этой стороны у нас идет фольга. После устройства обязательно проклеиваем стыки фольгированным скотчем. Здесь у нас получится воздушная прослойка. Сверху через перемычки, после бима будут устраиваться перемычки, мы крепим листы минерита. Сам по себе минерит, он является всего лишь огнеупорным материалом, но не теплоизолирующим. Поэтому наличие базальта под минеритом, оно обязательно.
Далее, значит, каким образом готовим основание под печь? Под печью должно быть обязательно основание из негорючего материала. Для этого мы берем, опять же, базальтовый материал, выполняем из него подложку, сверху закрываем плитой минерит. Плиту минерит облицовываем, в данном случае плиткой керамогранит. Укладку керамогранита будем производить на жаростойкую мастику. Сейчас производим монтаж плиты Нечиха, фиброцемент. Это фиброцементная плита фасадная. В целом довольно неплохая вещь была, так как, насколько я знаю, в данный момент в российский рынок ее не завозят. То есть мы выбираем уже просто какие-то складские остатки. В данном случае монтаж делаем клеевой и прижимаем по краям саморезиками. Изначально для того, чтобы у нас швы между минеритом и нечихой не пересекались, мы выбрали тот размер, чтобы сместить швы минерита и, соответственно, они друг на друга не попадали. Так, ну что ж, мы камин установили на его постоянное место дислокации. Артем, какие мы дальше производим работы? Ну, в данный момент отбиваем центр дымохода. Для чего это надо? Для того, чтобы разметить проходной узел, сделать соответствующую пожарную разделку в кровельном проходе. То есть мы будем делать отверстие в потолке? Ну, все-таки скорее да, чем нет. Ну, понятно. Хорошо. Все, делаем дальше разметочку и погнали пилить отверстие в потолке для того, чтобы выпустить дымоход. И что у меня здесь из вкусненького есть? Чем сверлить? Ну и когда все подготовительные работы внутри помещения закончены, мы залезаем на крышу для того, чтобы сделать себе какой-то упор, для того, чтобы не скатиться с нее. Это безопасность прежде всего. И далее начинаем делать отверстия под проход дымохода непосредственно в самой кровле. Так, ну что ж, у нас уже отверстие в кровле и наружной отделке проделано. Соответственно, мы готовы ставить дымоход. Да, Артем, а какой дымоход мы ставим? В данном случае наш выбор пал на замечательную компанию ТИС. Сергею Геннадьевичу вообще огромный привет и респект вот за такие вот вещи, за такие дымоходы. Тут опять же обращаю внимание на качество упаковки продукции. Плотная картонная коробка, дымоход крашеный, черный цвет. И вдобавок он еще в полиэтилене. Угу. То есть прям очень бережно, очень заботливо. Все, прекрасно, ставим дымоход, собираем все. Измерив уровень шиберной заслонки, было принято решение стартовую трубу укоротить.
О, у нас прораб проснулся. Так, Артем, расскажи нам, каким образом мы будем делать вот этот самый важный элемент в дымоходной системе, проходной узел. Каким образом мы будем делать? Значит, проходной узел действительно это самый важный элемент, так как большинство возгораний происходит именно в проходе перекрытий, там либо кровельных, либо потолочных перекрытий. В данном случае мы имеем потолок, кровлю, поэтому проход делаем только один. Для прохода используем силикат кальция. Из силиката кальция делается короб, непосредственно сам так называемый ППУ. Этот короб изолируется дополнительно еще силикатным материалом суперсилика и изолируется тем же самым фольгированным базальтом. Так, значит, закончили изготовление потолочного прохода. Как и говорили, 2 слоя плиты силикат кальция, слой базальта. Силикат кальция проклеиваем на мастику, где он идет из нескольких частей, обязательно швы проклеенные. Проклеенные и прошпаклеванные мастикой. При выполнении работ с кровлей внутри проходного узла сделали дополнительную термоизоляцию из материала суперсилика. На крыше был установлен силиконовый мастер-флэш в цвет кровли с полной герметизацией. Демонтируем вспомогательную конструкцию и закрываем отверстие. Ну что ж, друзья, вот мы и закончили монтаж камина. По просьбе заказчика мы его развернули на 45 градусов. Ну, так располагает к себе интерьер. Артем, ну что можешь сказать? Монтаж завершен. Печка, по моему мнению, просто огонь. Дымоход. Да, и внутри огонь. И внутри огонь, да. И дымоход из 304 стали. Тоже огонь, ну, который выдержит любой огонь. Вот. Ну, в целом, я сегодняшним днем очень доволен. Теперь вот, как Алексей Сергеевич, ему огромное спасибо за работу, за проделанную, а нам за присутствие и за это самое созерцание работы. Ну, помощь тоже оказывали. Алексей, спасибо тебе большое. С вами были Алексей, Артем, ну и Артем. Все, всем спасибо, до новых встреч. Кому понравилось видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на наш канал. До новых встреч, всем всего хорошего.